Доброго ранку тим, хто щодня до нас приєднався, мене трохи покинули мої співвідучі їх, було сьогодні тут четверо, включаючи мене, але вони мене кинули. Я тут один, але до мене прийшли гості. В мене дієтолог Любов. Доброго вам ранку. Добрий ранок. І сьогодні я хочу все ж таки дізнатися для наших глядачів, як нам правильно харчуватися, і про це і буде наша сьогоднішня розмова. Тож, як нам не набрати зайву вагон за наші такі свята, які все ж таки не обидуться без такого стола, шикарного и все такого иного. Так, конечно, если сказать о том, что, что такое для нас Новый год, это один из величайших праздников. И если мы подумаем, почему мы так настолько хотим там покушать вкусно, собраться с друзьями, это нормально. Для это нашего... традиции. Да, да. А мы любим устанавливать традиции, потому что любое, что бы мы не взяли, например, девушке надо делать предложение, встать на колено, там, подать обязательно цветочки, подарить ей колечко. То есть это уже традиция. То же, сам... уже не, уже не я. Да. То же самое касается любого момента в нашей жизни, это традиционно. И нарушение этой традиции считается нехорошо. Это все будет несчастье. Новый год та же традиция. То есть обязательно должно быть полный стол для того, чтобы в следующий год минимум, чтобы все эти блюда присутствовали и был такой полон гостей доме было хорошо и все еще были бессерик, да. было еще есты, да накормлены еще и с этой традицией практически невозможно сражаться сколько мы не говорим о том что э, ну не надо у нас уже деньги позволяют тому чтобы мы могли каждый день там сделать окрошку сделать оливье нет на новый год обязательно надо кушать теперь самый важный еще вопрос новый был, рик было еще больше нежного конечно дня. Наверное, надо еще, еще нет, дня ты еси, да, еси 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 не покладая ложки трудиться вот тут важно как мы сделаем, как нужно подойти разумно, чтобы действительно не переесть и, скажем так, в первое января не провести э, не с друзьями, а где-то там у врача в кабинете, пытаясь спасти свое здоровье. Вот это, конечно, такой вариант, который есть секреты. И сегодня мы их откроем. Вот. Хорошо. Что делать? Первое пытание какие трубы могут всех глядачев. Як воно їсти олів'є, наприклад, і різні майонезні салати mm -hmm. у дванадцятій годині ночі? От саме от про ніч от питання: от чи наскільки це досить так незручно для нашого організму? Наскільки це шкідливо? Конечно, ему неудобно, у организма четкая система, то есть он понимает, что в 10 часов надо где-то готовиться ко сну, уже желудочно-кишечный тракт, уже сложил лапки и говорит, давайте я посплю, а тут мы ему так поднавалили и дали возможность активно работать, и я скажу, очень активно работать. Естественно, для организма это не есть норма, но мы уже попадаем в эту ситуацию, поэтому лучше всего приготовиться. И самый важный совет, это особенно касается хозяек, потому что все-таки мужчины, они в этот день работают, работают приходят и уже заготовили стол для хозяек. пожалуйста не держите ни себя ни мужчин на голодном пайке целый день то есть вот такие хитрости давай я не буду трошки, есть трошки, трошки все равно да, есть на целый да. день чтобы якось приготовить организм. потому что по сути начинается с утра я не буду есть а потом как сяду за новый годний стол и съем все вот за день как бы получится у меня меньше калорий вот мы не... сегодня за ранку вот, еще перед вашим приходом в четырех колесе садили, Говорил, вот еще треба достатилы, да, чтобы как-то, чтобы все улезло. а оно выявляется. Вот, да, вот. да. И мы целый день голодны для того, чтобы сэкономить, а в итоге получаем очень усиленную нагрузку и на желудочно-кишечный тракт, и на печень, и на желчный. И по сути, вы целый день не едите, вы более голодны. Когда мы по чуть-чуть едим, то есть небольшими перерывами каждые три часа что-то съедаем, то к вечеру мы не так голодны, и мы уже еду можем смаковать не заглатывать ее, а смаковать. То есть хорошо, и уже снимается такой Прям я не ел целый день, сейчас начну работать треба, треба ложкой. Все. Да, вот. Мы не голодны, и мы можем эту пищу уже посмаковать. И уже слово вот это «смакувати» мне очень подобается. «Смакувати». Вы уже сможете любимое блюдо, даже тоже оливье с тем же майонезом, попробовать, Помню прочувствовать вкус. да, весь смак, да? Всю, всю симфонию смакив. Да, а не так, голодно, вот. быстрее. Вы говорите, вот, э, организм уже готовится до сну, после десятой уже так да. э, складывается лапки, э, намагається заснуть уже потроху, этот весь тракт. А, например, если поспать перед Новым годом, как э, люди некоторые делают, э, днем поспать, чтобы всю ночь потом прогуляться на славу. Это правильно. Э, с позиции, как бы я не скажу, что организму это радостно. Естественно, он Новый год воспринимает, как что-то такое непонятное, какой-то Стрес. стресс, э, что-то то, что выбивает его с колеи. Снова начинается, с каждого года начинается. Да, он может... готовится, он говорит, боже ж мой, что же будет. Будет, вот. Но правильно подходить. Хорошо, когда вы поспите. Во-первых, у вас сил больше будет. Во-вторых, здорово помогает, потому что когда вы поели, ну, если вы сонный, вы сразу ложитесь на бок. А так можно, если вы не сонный, хорошо выспались, можно и потанцевать, можно куда-то в гости Страшно, забежать, да, побежать там с Дедом Морозом возле елки, попрыгать. И таким образом помочь организму активнее работать. И хуже всего, я же говорю, когда вы не выспались, поели и сразу легли а подремать. Лучше все таки трошки по активной фазе пропустить после этого. Конечно, однозначно. Съели Спать салат. Спать не будем, значит. Да, санки и поехали кататься или пошли поздравлять всех. Або То есть снежки, очень просто. с них здорово, здорово, потому что поели, нужно как-то потратить, нужно помочь организму справиться с этим, потому что движение, оно помогает также и желудочно-кишечному тракту работать и вообще всему организму как бы переживать эти стрессовые ситуации. А вот, может быть, какие есть рецепты, какие вот треба заменить, например, наши традиционные салаты майонезные, может быть, чем-то треба их заменить, або что-то добавить в рацион, чтобы трошки было легче своему организму нашему. Да. В принципе, майонезный это от больше, скажем так, понимая историю как бы нашего такого традиционного, майонез не традиционно украинский продукт. Но пришло время, в советские времена майонез это был единственный вид соуса, который мы знали. Есть множество видов соуса. Соус с авокадо, есть возможность заправлять оливковой, оливковым маслом. То есть очень много соусов, если хозяйка хорошо разбирается, по крайней мере сейчас есть доступ к интернету, просто посмотреть. Есть виды салатов, которые не настолько э, они нагружают, то есть не насколько они напитаны именно этими жирами. Можно попро попробовать разнообразные салаты. И плюс еще, конечно, это надо планировать. Естественно, если мы хотим себе напланировали как бы старый традиционный окрошка, оливье, там, ну, естественно, ты, ты это... не да, да не, срубишь, окрошку, не сделаешь. Нужно планировать это, прописать, попробовать, перед этим на муже попробовать, чтобы он потом не сказал, уйду к соседке пробовать салат, и мне твой салат не понравился, вот, в этом плане. И обязательно понимать правило, что если я уже, если мы уже садимся за стол, то не смешивать такую пищу, например, если мы говорим о картошке и мясо, картошка и это очень два тяжелых продукта. Поэтому, если я ем мясо... разбывает у, у, <laughs> у меня сердце. Чувачебное сердце, то ты то шлунок точно. Вот, да, тяжело очень. Поэтому, если я хочу а, мясо... Да, мясо себе все. Да, это важко. если мы не голодны, то мы можем. Вот лежит мясо или рыба, пожалуйста, можно с овощами ее съесть. Пусть картофель останется на потом. Скажите, я потом это съем. И просто, когда люди начинают вот такое правило, что картошку не смешиваем с мясом, потому что два тяжелых продукта, что майонезный салат я ем отдельно, они а нагружают туда еще тоже толчонку или что-то, тогда организм насытился, вы уже даже не хотите. То есть лучше сначала, например, есть мясо, несколько воды, очень... например, потанцевать, да. потом, например, есть... Їсти... Салатів трошки да. попробувати не ну, різних да. спробувати. Да. А потім э, залишається у нас картопля і картоплю з чим от можна я, золочами. Я так розумію чесно. Сумніваюся що ви вже до два до третього да, просто <laughs> дождетесь. Чи можна, можливо взагалі да. дожити до цього да. після цього. Ага, а от, наприклад, нам нещодавно до нас заходили наркологи і казали, що от треба все ж таки, якщо ви п'єте в новий рік, то краще все ж таки вживати жирну їжу, щоб це так воно більш сприятливо було для організму. В принципе, наркологи говорят, у них есть своя цель, для того, чтобы помочь вам не опьянеть так быстро. Mm -hmm. Если говорить диетологов, ну, они будут, конечно, говорить, диетолог в разрез mm -hmm. будет. Mm -hmm. Потому что, пон... mm -hmm. нет, почему, жир можем, но просто жир э, отягощает, то есть постепенно он замедляет процесс впитывания. По мне, лучше всего, если вы хотите продержаться и э, вывести токсины от алкоголя, и чувствовать себя нормально, не нужно никакой алкогольный продукт запивать, например, газетой. Э, сладкой водой. Mm. То есть дайте обычную воду или воду с лимоном. То есть обязательно, чтобы у вас было много питья. А чтобы замедлить процесс, никогда на голодный желудок пить не стоит. Это все-таки Конечно. Хорошо лучше всего поесть. Да, поесть потом выпить, и только потом уже вы. И обычная вода, никаких компотов, никаких, потому что это поможет вам на следующий день. Все будут э, лежать, отдыхать, а вы будете еще свежие и довольны. Ну что ж, наша программа, в принципе, не радует вам жевать алкоголь, хотя и Новый рік, но все одно мы за здоровый образ жизни. Я дуже вам дякую, что вы пришли, выделили нам час ранку, чтобы пояснить нашим глядачам, как все-таки треба вести себя правильно в Новый Рик, чтобы все было хорошо с вашим организмом. А ми сподіваємося, що ще ви до нас прийдете. А нам вже час повертатися до наших ранків. І першою на черзі у нас рубрика якраз про те, як випікати смачненькі смаколики для вашого новорічного столу. А потім до нас повернуться мої співвідучі.